Многие, наверное, знают, что такое ночной кашель, когда ты начинаешь кашлять, и оно никак не перестает. Еще не отходит никак мокрота. Мне помог вот такой вот чай, легкое дыхание, который состоит из только трав. Ничего лишнего здесь нет, никаких добавок нет. Как только начала перед сном пить вот этот чай, через 2 дня у меня кашель прошел. Поэтому те, кто мучаются кашлем не только днем, но и ночью, то рекомендую вам вот такой вот чай, легкое дыхание.